Україна не буде тут панувати з такими гаслами. Проросійські сили вийшли на мітинг у Молдові. Партія патріотичний блок заявила про порушення та звинуватила діаспору у перемозі партії Сандо. Тим часом ЦВК підтвердили результати виборів. Партія Сандо отримала 55 місць у парламенті Молдови. Це результати виборів, які відбулися у сусідній на е, до України країни е, після підрахунків 99,65% е, дев'яти Мене зараз. Є така інформація. Голосів на парламентських виборах у Молдові. Партія президентки має санду, ДІС і солідарність отримує понад 50% голосів на другому місці. Патріотичний блок, який підтримує проросійська е, який, який має проросійську позицію, із результатом близько 20%. Е, Чотирьох відсотків до нашого етере доєдніться експерт з політики та безпеки громадської організації Watchdog, яка займається моніторингом політичних процесів і боротьбою з дезінформацією у Молдові. Андрій Курераро. Пане Андрію, дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Вітаю вас, Привісно. пане Андрію. От якщо так про Підсумувати е, парламентські вибори, які відбулися в Молдові, з однієї сторони, можна їх сказати, те, що Росія доклала максимум зусиль, аби вплинути на результати виборів. З іншої сторони, ми бачимо, що все таки європейський курс переміг, як би ви їх підсумували ці вибори? Ваші враження, ну я б сказав, що в лінії Росії було намного більше, ніж. На прошлых выборах мы видели использование всех факторов, которые они могли придумать, от инфлюенсеров до а, представителей РПЦ. А, также создали несколько сот а, телеграм-каналов, которые в каждом селе должны были дезинформацию представлять, что вот Молдова стремится к гражданской войне, или НАТО будет оккупировать Молдову и так далее. Была сетка по покупке голосов. Сейчас сложно определить, сколько голосов были куплены, но видно уже по результатам, что это было не так эффективно, как в прошлом году. В прошлом году они купили около 140 тысяч голосов, это почти 10 процентов тех, которые проголосовали. А в этом году, по нашим оценкам, они потратили около 100 миллионов долларов только на покупку голосов, а всего эта операция стоила около 300 миллионов долларов. Несмотря на это, среагировали наши правоохранители, очень активно проголосовали мои соотечественники. У нас традиционно меньше голосуют на парламентских, чем на президентских выборах, но была явка выше, чем в 2021 году. Особенно хорошо голосовали в диаспоре. Это дало тот фактор, что есть проевропейское большинство, возможно создавать правительство, и мы идем дальше по... У цієї реінтеграції з України тут, якщо говорити, що партія має санду задія і, і солідарність формує більшість у парламенті, то якщо говорити про цю політичну силу, патріотичний блок, який має дуже явні проросійські настрої, яку кількість місць в парламенті отримує ця політична сила? Так і чи це єдина така партія з російським нахилом зараз зайшла в парламент Молдови? Ну есть еще один блок альтернатива, о котором говорят что у него э, есть какие-то связи. Там бывший кандидат президента от социалистов э, и бывший идеолог коммунистов, которые прошли в парламент, у них около 8 э, мандатов должно быть. То есть в любом случае, даже если все оппозиционные партии, две поп популистского толка и две такие пророссийского формата объединятся, они не могут создать большинство, э, им не хватает. Ну, и кроме того, это было бы очень сложно... Э, координировать. У нас почти нет других способов сформировать большинство, чем с партией ПАС. Так что единственный, наверное, сценарий, который мы рассматриваем, это покупка депутатов у партии ПАС. Но я надеюсь, что у них внутренняя дисциплина довольно-таки жесткая, и этого не, не произойдет. Но риски этого есть. Если они потратили уже 300 миллионов, еще пару миллионов на покупку там, пяти голосов в парламенте, это не так много для них. Мы видим и протестные акции, которые они анонсируют. Сегодня 22 человека из Приднестровья были задержаны при попытке а, перейти границу для того, чтобы участвовать в протестных акциях. У них были пиротехнические изделия. По словам полиции, они готовились а, а, к а, таким более агрессивным протестам в, в центре Кишинева. Пока что наши правоохранительные органы справляются. Но понятно, что Россия не будет... А, откладывать в долгий ящик и, скорее всего, будет дальше э, прессовать Республику Молдова, дальше создавать хаос, дальше создавать проблемы внутри Молдовы, чтобы э, не давать э, стране идти дальше по пути европейской интеграции. Ви в наших ефірах і безпосередньо сьогодні вже говорили про те, що Росія вклала дуже велику суму грошей в соціальні мережі, аби розбух розбурхати суспільство зі середини. Після результатів голосування. Як ви бачите? Як ви бачите присвятковують монтавські соціальні мережі? Як змінилися настрої і на що зараз робиться акцент? Я думаю, зіграли фактор того, що була. большая социальная мобилизация за Европейский Союз, но а, одна из партий, из популистских партий а, а, «Демократия дома» господина Костюка точно прошла только из-за манипуляций в ТикТоке. А, у них были ботафермы, которые им давали какие-то а, гигантские для Молдовы а, просмотры в ТикТоке а, а, более одного миллиона в каждый день. А, они взяли почти 6% а, а, в Республике Молдова. Мне кажется, для Молдовы это такой потолок, что можно сделать через а, социальные сети. Остальные а, а, партии, которые использовали вот эту дезинформацию в социальных сетях, они больше ориентированы были на вход в а, сетку покупки голосов. А, были гигантские а, организации около двух тысяч людей только занимались вот этой дезинформацией, вкидыванием роликов, сделанных с помощью искусственного интеллекта каждый день. Десятки тысяч таких роликов циркулировало, некоторые вирусились, некоторые нет. Я думаю, это сработало не так хорошо, как они хотели, но факт того, что у нас все социальные конфликты обострились после этих выборов, это точно, и в долгую мы должны решать вот эту проблему, как бороться с этими Алгоритмами як не давати ненависті бути таким драйвером в Республіки Молдова. А як побачите, ви як використовувалася війна в Україні Росії проти України на цій передвиборчій кампанії? Так на чому найбільше спекулювали? Ну, ми бачили там заяви про те, що президентка Молдови говорила про що якщо виграють проросійські сили, буде захід в Одесу. Також була і інша кандидатка, яку зняли потім я так розумію з виборів, яка взагалі заявляла про те, що частину що треба анексувати Одеську область. ну це э, Політика Вікторія Фортуна це это... Прокси-партия Билл Вальгархашура из, а, который сейчас проживает в Москве, так что то, что она говорит, это скорее то, что хотят услышать российские спикеры, чем молдавский народ. За нее а, проголосовал один человек, а, наверное, по ошибке, а, хотя ее сняли, а, ее кандидатуру сняли вчера. Но а, фактор украинской войны точно был важным, не знаю, ли первостепенным, наверное, первостепенным были экономические кризисы, которые у нас. А, создала искусственную Россия на фоне того, что она не давала газ сначала Республике Молдова, потом и Принцовскому региону, где мы покупали электроэнергию. Был один, самый большой, наверное, фейк в этой кампании, то, что Майя Санду обещала 800 солдат после вы, э, выигрыша на выборах. Очень э, вирусился этот фейк, мы пытались с ним бороться в том числе. Но понятно, что люди боятся войны, понятно, что есть и усталость от войны, конечно, как во всех э, странах, э, которые, э, в которых есть беженцы из Украины. Но я не думаю, что для Республики Молдова большая проблема определить, кто агрессор. И народы Республики Молдова очень хорошо понимают, что война идет из Востока, война идет из Российской Федерации. Пане Андрію, про РПЦ ще давайте одне уточнення? Ну, в нас це теж є ця біда, на превеликий жаль, ще поки що, і ми прекрасно розуміємо, як вона впливає на політичні вибори, не взагалі на життя в середині країни. Тож, чи можемо ми провести паралель з діяльністю РПЦ в Україні і діяльністю РПЦ в Молдові, зокрема, що стосується напередодні виборів, як би ви, як би ви це бачите? Я думаю, что они более наглые в республике Молдовы сейчас. Как они функционировали? Они шли в паломничество, так называемое. Сначала напрямую в Россию, получали там карты МИР, и им начисляли по тысяче долларов в месяц. Потом стали схемы более такие сложные. Они уезжали в Сербию, в Израиль или в Турцию, брали с собой прихожанина и открывали счетное на его имя, чтобы не определяться должны были создавать вот эти телеграм-каналы в сетку, которая называется «Соль и Свет». И потом, чтобы определялось, сколько реально у них прихожан в каждом селе. И Каждый из этих почти есть документировано, что говорил даже в воскресенье выборов о том, что не надо выбирать Европу, Европа ⁇ это декаденство и так далее. Создали искусственный конфликт в одном из населенных пунктов Молдовы, где один из представителей РПЦ хотел перейти под румынскую церковь тиражировали это очень сильно в, в СМИ. Это очень похоже на те кейсы, которые мы, мы видим в Черновцах, где вот опять же вот эти фейки используются и для Республики Молдова, говоря о том, что вот будем ближе к Европе, вот будут такие же конфликты, как в Украине. То, то есть даже есть вот этот эффект, что они используют или повторно используют фейки, которые есть в Украине против народа Республики Молдова. Пане Андрію, после этих парламентских выборов, как бы вы описали сейчас стан общества в Республике Молдова? Ну, я бы сказал, что еще есть напряженность. Надо понять, насколько готовы эти пророссийские лидеры а, продолжать протестные акции. А, сам а, бывший президент Адон, который должен ими управлять, не, не такого формата человека, который с улицы, он очень а, нелепо выглядит с мегафоном. Но, а, скорее всего, что некоторые провокации еще возможны. Мы видим а задержание. До этого задерживали 74 а, человека, которых а, тренировали боевики Вагнера в а, Сербии. uh Надеюсь, что вот эта сетка, которая должна была подготовить эти этот так называемый антимайдан, успокоится. Но есть и следующие проблемы, как сформировать качественное правительство, которое сделает все реформы, которые нужны для европейской интеграции, так, чтобы не было с Брюсселя вопросов к республике Молдова, наоборот, чтобы мяч был у Брюсселя, была такая серьезная заявка со стороны Молдовы, что надо начинать переговоры, надо идти дальше в, в этих отношениях. У нас во время этой кампании были и э, э, канцлер Германии, и президент Франции, и премьер-министр Польши. Видно, что есть открытость Европы к республике Молдова. Нам надо просто засучить рукава и работать в этом смысле. Так, але щоб працювати, має бути політична тиша і безпековий спокій, так би мовити. Тобто, то в цьому контексті, зважаючи на те, що е, люди навчалися в Сербії, мали приїхати в Республіку Молдова. Ну трошки, як мінімум, вони викликають занепокоєння. Як як ви бачите, як комунікують правоохоронці е, безпекову ситуацію і е, от настрої суспільства, люди готові до захисту свого вибору? Я думаю, что после таких разгромных э, цифр для пророссийского э, ряда политиков, мне кажется, что они даже не, не пойдут на какие-то протестные акции в большем масштабе, что они сейчас их делают больше для того, чтобы а, отрепортовать в Кремль, что они сделали все, что надо для картинки для Первого канала, что вот в Молдове не не принимают а, результаты выборов, но а, если мы говорим о таком а, а, более 50 за за Ев и Европу и, и около 30 против нет нету смысла даже поднимать этот вопрос. Но у нас были э, э, ситуации 7 апреля 2009 года, когда люди массивно вышли, чтобы защищать свой голос. У нас не очень сильная демократия, но электоральная демократия работает. И кроме того, мы очень хорошо понимаем, что пророссийское правительство Республики Молдова принесет войну в нашу страну, и нам этого не надо, и мы будем бороться демократическими э, э, методами против Ці багато вивсіда, пане Андрію, коли відбулися парламентські вибори, ви в Україні очевидно дуже спостерігали за цим процесом, тому що Молдова сусідня країна, дружня країна. І для нас це теж дуже великий ризик проросійської влади в Республіці Молдова. Але для вас особисто ці результати виборів про те, що перемогла проєвропейська сила, як ви сказали, з розгромним результатом для проросійських партій стала несподіванкою такий результат, були виявлені. Нет, я, я рассчитывал просто на то, что больше голосов они смогут купить. Тут а, надо дать хорошую оценку нашей полиции, которая смогла предотвратить что массовую покупку голосов. У нас традиционно, вот у нас возвращаются в нормальные социологические из измерения, то, что происходит. У нас традиционно около 30% а, пророссийских, это большинство из них русскоговорящие, к сожалению, иногда даже украинцы, которые каждый день смотрят а, российское телевидение или читают телеграм-канал. И а, некоторые такие более ностальгирующие люди, преклонного возраста, которые хотят обратно в СССР, пути ну, куда нету. А так страна довольно-таки связана с Европейским Союзом, 75% экспорта идет в ЕС, менее 4% идет в Российскую Федерацию, большинство из Гурского региона. Так что формат и экономический, и политический, и даже цивилизационный. У нас язык 80% латынь. Нам, нам, нам суждено быть европейской страной в любом случае. Пане Андрею, как вы думаете, как зараз зміниться российская дезинформация в пространстве вашей Украины? Но что зараз ну я думал, угу. я думал, что за Я думаю, что в короткий срок они будут использовать тех псевдонаблюдателей, которых э, они э, зарегистрировали, особенно в э, диаспоре. Они ходили с бодикамами, фиксировали, например, когда было меньше людей, которые голосовали и говорили о том, что вот фальсификации и так далее. Я думаю, это будет первая волна, а потом, когда придет отопительный сезон, они будут пытаться создать второй энергетический кризис на Приднестровье. И, возможно, это даже гуманитарный кризис, чтобы хлынул поток внутреннего переселения на, на правый берег, чтобы сделать еще хуже экономическую ситуацию на правом береге, чтобы создать какие-то предпосылки того, чтобы больше людей захотели, как они говорят, бесплатный газ из Российской Федерации. Вот интересно, у нас была Екатерина Шульман, такой аналитик из Российской Федерации. Она очень хорошо подметила, что бесплатный газ только в газовой камере. Я думаю, это надо понимать. І тим, которые ностальгірують по хорошим економічним відносинам з Російською Федерацією. Так, насправді, це дуже влучна підмітка. Ми га, знаємо, як це попасти на газову голку в Україні, але от те, що вони роблять безкоштовний газ як е, м, нацисти, це теж е, правда. Пане Андрію, ви згадали вже про Придністров'я. Е, очевидно, що Придністров'я очікували зовсім інших результатів, волевиявлення, Але як ви бачите, як там реагують, зокрема їхні е, е, псевдочиновники? Я думаю, что у Приднестровья был тот, тот же посыл, который был и у беглого олигарха Шора массированно голосовать за так называемый блок патриотов. Были некоторые технические проблемы с тем, чтобы допускать этих людей на правый берег, для того, чтобы фиксировать, приезжают ли они организованно или нет. Перевели избирательные участки подальше от, от административной границы. Они очень на это сетовали. Очень много видео, опять же, веросятся в Телеграме о том, что нет демократии внутри Республики Молдова. Мое видение, что Приднестровье надо вообще называть своим именем, это оккупированные территория территории, люди на оккупированной территории не не могут голосовать, потому что они не свободны. Они рискуют, если будут голосовать э, э, по своему э, усмотрению. Но в любом случае там, по-моему, около 20% проголосовали за Европейскую партию. Почему? Потому что есть экономические связи. Там большая часть людей работают в э, Кишиневе, потому что экономика рухнула после того, как они, э, кончился бесплатный газ из э, Российской Федерации. И многие хотят убежать оттуда, но связаны, не знаю, там, семьей или квартиры и не могут этого сделать. Так что это трагедия для Республики Молдова, как же, так же, как и лично трагедия. пан Андрей, а, а чьи в Суспільство Молдовы до, до влады вы решите питання по Приднестровью? Я а, думаю, да. что а, сейчас больший запрос на то, чтобы решать проблему правого берега. А, почему? Потому что вот экономические кризисы, которые нам устроила Российская Федерация. Сначала нас, по нам очень ударила сама война, потому что для нас большой экономический партнер была Украина. Потом два энергетических кризиса создали предпосылки для того, чтобы люди хотели больше решать проблемы на, на правом берегу. Сейчас у нас есть Проект по модернизации экономики нам выдает Европейский Союз около 2 миллиардов евро, и люди больше рассчитывают на то, чтобы повысить уровень жизни на правом берегу, а потом потянуть и левый берег. Но вот интересно было, во время энергетического кризиса первый, кто помог им и купил на европейском рынке газ, это был Европейский Союз, они не отказывались. Так что возможность вот этого экономического сотрудничества и постепенной демократизации региона есть, надо качественно этим воспользоваться и надо решать... К сожалению, самую большую проблему более Молдовы, это контингент незаконного а, там российских солдат, которые прибывают там уже более 30 лет. Ну, это как бы мина с повильной идеей. Рак, который может выбухнуть. А, пан Андрей, ну, да, да, будь Это домоклов меч, который специально существует и который есть не только в Республике Молдова. Это, по-моему, был план во время Союза, чтобы поставить вот эти мины под каждым государством Лучилася СССР. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Давайте ще я ще маю одне уточнення стосовно мітингів, які зараз відбуваються. Ви сказали, що це більше картинка для російського телебачення. Вони не масштабні, невеликі, так? Ну, они были, во-первых, очень краткосрочные. Они провели митинг 20 минутный и сказали, что не признают результаты выборов. Пойду сначала в суд, а потом решат, если бы их продолжать или нет. Были очень взрослые люди, которых привезли на автобусах. Видно, что им сложно От з цієї сторони якихось юних людей підключають на, на такі мітинги, ще нету на не запроси з Кремля. Я, я так і бачу ситуацію. Але це було це було в районних містах, в обласних центрах, чи це просто один-два мітинги? Ні, тут тільки в Кишеньові було мітинг. около 300 чоловік, тобто маленький мітинг. Угу. Пане Андрію, а от те, що вони будуть подавати в суд, я так на результати виборів. оскарження, так? Ну, они говорят, что они увидели массивные фальсификации. Они об этом говорили и в прошлом году. Ничего не решилось через суды. У нас очень транспарентная а, судебная система. Все решится в, в течение 72 часов, потом представляется Конституционному суду. Если есть какие-то нарушения, на, надо их рассматривать. Но, как правило, то, что зафиксировали а, независимые наблюдатели, то, что некоторые участки открывались на 5 минут раньше или на 5 минут позже, позже или кто-то хотел сфотографировать а, свой бюллетень. Такого віду нарушення? Ні, нарушення або зв'язані з фальсифікацією, пане Андрію. А які завдання ставить з молдавські виборець, який голосував за партію дія і справедливість? Тобто, які завдання головні має вирішити політична сила президентки Молдови, ну я думаю, що перше то над. внедрить вот этот план по модернизации экономики, создать 100 тысяч рабочих мест, дублировать среднюю зарплату до 30-го -30 года. Второй элемент ⁇ это безопасность, это обеспечить то, что не повторится вот эта сетка покупки голосов, не будет тех же кибератак, использования той же церкви и других видов прессинга на... на выборы. А третий элемент — это закончить, наконец-то, реформу в юстиции. У нас довольно-таки коррумпированная юстиция. Люди, которые, судьи, которые проходят через систему ветинга, до 70% уходят из системы. Они не могут объяснить, откуда у них такие машины, дома и так далее. Это системная проблема, которую надо решать. И люди очень рассчитывают на то, что у нас будет меньше коррупции и больше европейских ценностей. Пане Андрію, дякую вам. Дякую, що знайшли час та можливість. Вмикайтеся частіше і сподіваюся, з хорошими новинами. В даному випадку можемо казати, що сьогодні у нас хороша новина і хороша тема для розмови була. Нагадаю, з нами був експерт з політики та безпеки громадської організації Воджи Ток, яка займається моніторингом політичних процесів і боротьбою з дезінформацією у Молдові. Андрій Курераро, пане Андрію, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах. Дякую вам, до свидання.